Це Ваня зараз розповість, Іван Сергій, волонтер, розповість про те, що саме завдячуючи цій людині був підірвано Китирівський міст під Донецьким аеропортом, що дуже зупинило ворога. А зараз він пішов, підписав контракт і навчає молодих хлопців у новій, новому батальйоні Національної гвардії, про що розповість Олександр Хаджинов, волонтер, який також підписав контракт і тепер служить саме там. 40 лет назад Анатолий Петрович был призван в армию, еще тогда советский, где два года честно отслужил танкистом и закончил старшина. Когда начали происходить события, оккупация России началась, ему ничего не сказал родным, и детям, и внукам. Он пошел добровольцем, прошел все комиссии сказал, что он не может стоять в стране, когда происходят такие события. И шел в танковые войска, попал 1 бригада, отдельный, отдельный танковый батальон и стал командиром танка. 18 января 2015 года в районе Донецкого аэропорта. Есть дорога, Путиловский путепровод, по которой сепаратисты, российские военные провозили боекомплект. В Донецкий аэропорт проходила российская военная техника, Донецкий аэропорт. И была поставлена задача этот Путиловский путепровод уничтожить. Должны были идти, там был укрепленный район, должны были идти наши танки, Наши БТР, поддержка пехоты. И на выполнение этой задачи отправились. И выехало 4 танка, 3 бтр И так получилось, что танки прошли, а бтр не смогли, бетонные блоки перекрыли дорогу. И танки ушли без прикрытия. И как россияне глушили связь. Танки остались без связи, и когда они выехали в этот район, оказалось, что там три танка сепаратистов, тоже вооруженные, и завязался в ближний бой, чтобы, ну, по глухоту кто знает, что страшнее танка ничего нет, и бой происходил на расстоянии танк против танка расстояние расстоянии 30-50 метров. И они выполнили эту задачу, они уничтожили, хотя саперы не смогли туда добраться. Благодаря действиям был взорван боекомплект, который находился под этим мостом. Были уничтожены три вражеских танка, люди, которые там находились. Но так как отходили без прикрытия пехоты, то из четырех танков вышел только один танк. Четыре наших бойца попали в плен, четверо были ранены. Тоже в госпиталь, ранение, и после госпиталя он все равно не смог остаться дома. Сейчас инструктирует, тренирует молодых. Я очень горжусь знакомством. Это настоящий герой. я служу в новосозданной бригаде 318, бригада легкой пехоты Национальной гвардии Украины. Про этого человека можно говорить многое, но, во-первых, хочу поблагодарить его за все сделанное и за то, что поверил еще и в нашу бригаду. Человек мог пойти куда угодно, с его опытом, но он поможет нам по-новому научить бойцов и сталкиваться с реформами, как Маруся зверобін. Дякую вижу си, трошки не Хочу подякувати організаторам такого свята праздника, як би неправильно сказати. Я цю нагороду хочу присвятити всім тим 12 чоловікам, які були зі мною. Скажу так, подякувати своєму танку, зварівчому підбитому під мостом. Найкратні поводів припарати. Знаєте, рік і два місяці, як пройшов цей бій, рік і два місяці, два хлопці наші ще в полоні до цих пір, Якщо хтось може звернутися до когось вище, ми не зверталися до всіх. І батьки, і сослуживці. Ну, Ніякої реакції, ніхто нічого нам не допоміг. Пандюшенко, Богдан, Біла Церква, Ваня Ляса, Ковіль.